Привет, друзья! На обзоре картридж HP 104A или W1104A. Принесли картридж на заправку, видимо, по привычке или по незнайке, не зная того, что этот картридж заправляется при помощи тубы через вот это отверстие. Картридж шприц туба HP 103A. Просто вставляется заправочное отверстие, нажимается, поворачивается, весь тонер переходит в бункер приема, и таким образом заправка этого картриджа произведена. Ну, раз уж картридж мне попался, грех будет его не разобрать, посмотреть, что же по внутренностям мы имеем. В этом видео мы разберем этот картридж и посмотрим конструктивные особенности этой новинки. Электронные торги обострили конкуренцию, поэтому часто стоит задача не заработать сверхприбыль, а получить объем работ и не вылететь в трубу. Поэтому, если хотим торговаться, надо считать. Считать тонер в граммах, считать себестоимость расходки, считать зарплату. И проблема не в программах. Та же УНФ или управление торговлей идут с огромным функционалом. А проблема в том, что в них надо с нуля строить весь учет под картриджи и принтеры. А это уже время, это деньги, нужные знания, чтобы писать техзадания. И на минуточку, час работы программиста на фрилансе стоит от 800 рублей. Заправочный цех – это обкатанное решение для заправки картриджей и ремонта техники. Не просто программа, а помощник в сервисном центре, потому что помогает вести учет. Ссылка в описании видео. Картридж состоит из 3 частей, начнем с первой. Сверху открутим 2 винта. Будет немножко грязненько из-за конструктивной особенности этого картриджа. Повернули бочком, открутим еще 2 винта. Боковая крышка просто снимается, здесь ничего интересного. С другой стороны, аналогичным образом. На этой крышке, кроме 2 винтов, имеется защелка. Отстегиваем ее, и крышка просто снимается. Видим маленький небольшой редуктор с ременной передачей. С помощью нее тонер из тубы распределяется по всему бункеру приема. Из бункера идут 2 выходных горлышка, из них обычно сыпет тонер. Чтобы не разводить грязь и не высыпать лишний тонер, временно запечатаем выходные отверстия. Теперь можно смело крутить-вертеть, рассмотреть со всех сторон. Собственно, тут особо ничего интересного. Внутри шнеки, здесь ременная передача. По шнекам тонер из бункера приема поступает в следующий отсек. Также имеем на борту заправочное отверстие с пробкой. Возможно, отверстие техническое, через нее заправляли на заводе, ибо перспектив на самом деле по заправке я особых не вижу. Есть туба с тонером, на тубе стоит чип, поэтому заправка через пробку, ну такое. Возможно, в будущем появятся какие-то прошивки и можно будет обходить чипы. Ну тогда, наверное, пробочка нам всем пригодится, но, как говорится, время покажет. У бункера приема на брюхе есть парт-номер, возможно, он когда-то будет нужен, и объем рассчитан на 5К. Давайте разберем, посмотрим приемник под тубу. Здесь буквально открутить 2 винта. Снимаем серую пластиковую крышку. Здесь стопор с пружинкой. Сам приемник с небольшой платкой и шлейфом. Работает оно примерно так. Устанавливаем тубу с чипом. Аппарат считывает чип свой-чужой, соответственно старый, новый. Принимает тубу. И после того, как мы тубу повернем, вот здесь вот хорошо видно, внутри есть 2 металлические пластины. Пластины замыкаются, аппарат понял, что ему загрузили новый тонер
я так думаю, идет подмес. Чуть ниже еще одна платка, она отвечает за драм-картридж. Здесь есть также два контактика, которые и замыкаются. Чисто теоретически это работает так. Аппарата у меня еще не было, поэтому могу сделать только такие вот умозаключения. Надеюсь, они правильные. С разборкой этой части закончили. Не буду особо тратить ваше время и просто соберу все в обратном порядке. Переходим ко второй части картриджа. И эту часть нам предстоит половинить. Опять-таки с одной стороны откручиваем 3 винта. Снимаем боковую крышку. Здесь уже идут полноценные контакты на фотобарабан, на вал заряда и прочее. С другой стороны аналогичным образом 3 винта. Здесь уже контактов нет, просто втулки. Теперь просто поднимаем большую часть вверх. Эта часть картриджа состоит из фотобарабана, зарядника Ракеля и бункера отработанного тонера. С одной стороны шестеренки, с другой стороны ничего нет. Снимаем ось фотобарабана. Снимаем сам фотобарабан. По привычке тянуть за пылесосом и все чищу. Но это не заправка, это просто обзор. Здесь у нас вал заряда и губчатый вал. Все находится на бушингах. Обратите внимание, вал заряда на транспортировочных бушингах, чтобы не было залежней, пролежней с фотобарабаном. Здесь они перестраховались. Откручиваем 2 винта, снимаем ракель. Здесь такой своеобразный шнек, который убирает весь отработанный тонер туда дальше в блок отработки. Ресурс драма рассчитан на 20 тысяч. Возможно, пойдет на второй, на третий круг. Повторюсь, время покажет. А пока вот таким вот образом отработочку можно почистить. Кстати, по фотику. Перемерил я все фотобарабаны и наиболее похожий, наиболее подходящий от Samsung 101. Практически один в один, но зубья на шестернях смотрят в разные стороны. Очень жаль, но хотя бы с гильзой можно будет в будущем поработать, перебив шестерни. В этой части картриджа расположены так называемые промежуточные отверстия, через которые тонер из бункера приема поступает в блок проявки. Просто сквозные отверстия. В ускоренном режиме посмотрим обратную сборку. Со второй частью закончили. Третья часть нашего картриджа, собственно, блок проявки. Вот они, два приемника, в которые и поступает тонер.
Особо сильно я его разбирать не буду, ибо не вижу смысла. Единственное, немножечко почищу и сниму дозирующее лезвие, почищу и его. Откручиваем два винта, снимаем дозирующее лезвие и чистим его, например, ноготочком. К размышлению о заправке. Новая туба стоит порядка 800 рублей. Туба рассчитана на 2500 страниц, ну, плюс-минус. Поэтому, на самом деле, какие-то перспективы заправок я особо не вижу. Чем дело кончится, на самом деле, непонятно. Но при стоимости тубы 800 рублей плюс чип, я думаю, по заправке очень много вопросов. Время покажет. Вот наглядно так устроен новый HP 104A. Возможно, кому-то пригодится это видео. Все, что я хотел сказать, я сказал. Далее обратная сборка без моих комментов. Спасибо за внимание. Пока-пока. Привет! Если ты впервые на моем канале, тебе помогло и понравилось видео, не стесняйся, подписывайся, жми палец вверх, жми колокольчик, и тогда ты будешь первым видеть все новые выпуски, потому что впереди у нас много нового и много интересного.